अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। शहरु रमज़ानल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरआन हुदल लिन्नास व बय्यिनातिन मिनल हुदा वल फ़ुरक़ान फ़मन शहिद मिनकुमुश-शहरा फ़ल्यसुमहु वमन कान मरीज़न अला सफ़रिन फ़इद्दतुम मिन अय्यामिन उख़र। युरीदुल्लाहु बिकुमुल युस्रा वला युरीदु बिकुमुल उसरा वलितुकमिलुल इद्दता वलितुकब्बिरुल्लाहा अला मा हदाकुम वलअल्लकुम तशकुरून। इस आयत का तर्जुमा है कि रमजान का महीना Хазур говорит, что इंसानों के लिए перевод этого аята следующий. तलीम हदायत के तौर पर उतारा गया Месяц Рамадан, और ऐसे खुले निशानात के месяц Рамадан — это месяц, в котором был послан Коран, как наставление для людей, ясное знамение, наставление и развлечение. Так что тот из вас, кто застает этот месяц, пусть постится в нем, а тот, кто болен или в пути, то пусть постится такое же число из других дней. Аллах желает для вас облегчения, и не желает Он для вас затруднения, и чтобы завершили вы число дней, и чтобы возвеличивали вы Аллаха за то, что Он наставил вас, и чтобы благодарили вы. Сура Аль-Бакара, аят 186. Хазур говорит, что в этом аяте Всевышний Аллах разъяснил особую связь между Рамаданом и священным Кораном, поскольку именно в этот благословенный месяц был ниспослан священный Коран. Так что этот месяц является тем месяцем, в который надо особенно много читать священный Коран и стараться вникнуть в его смысл. नाज़िल शुदा कुरान करीम की दोहराई हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को करवाया करते थे। बस ये महीना अल्लाह ताला के इस पाक कलाम को खास तौर पर पढ़ने और समझने Таким образом, этот месяц Рамадан обладает своей особенностью. भी बड़ी अहमियत का महीना है।
И он важен не только потому, что в этот месяц мы держим пост и выполняем свои обязанности, о которых рассказано в этом аяте, а также в предыдущем и следующем за ним аятах, но и потому, что в этот месяц Всевышний Аллах ниспослал свою великую книгу, священный Коран, который является совершенным и завершенным шариатом, законом Бога. जो कामिल और मुकम्मल शरीयत की किताब जो इंसान कामिल पर नाज़िल हुई. Эта книга была ниспослана совершенному человеку и тому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, который был направлен ко всем людям. И в священном Коране об этом говорится. «Скажи, о люди, воистину я посланник Аллаха ко всем вам». Сура Аль-Араф, аят 159. А также «И мы не послали тебя иначе, как благовествующим и предостерегающим для всего рода человеческого, но большинство людей не знают». Сура Саба, аят 29. मगर अक्सर लोग नहीं जानते. बहरहाल हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में Всевышний Аллах во многих аятах священного Корана рассказывает о святом пророке, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, говоря, что он является его любимым посланником и был послан для всему человечеству, и что теперь, до самого дня воскресения, не будет никакого пророка, который принес бы другой шариат, то есть закон Божий. Так что благовестие священного Корана является всемирным, и святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, является пророком для всего человечества до дня воскресения. Священный Коран утверждает, что это является последним законом Бога, и что коранический закон является законом для всего человечества. Этой великой чести священный Коран удостоен от самого Всевышнего Бога. काफ़तन लिन्नास के लिए रसूल होकर आया, जिसकी किताब का खुदा मुहाफिज और जिसके हक़ाइक़ व मुआरफ सबसे बढ़कर हैं. В этой связи обетованный Мессия, мир ему, говорит: мы являемся наследником того посланника, который является милостью для миров, и он посланник ко всему человечеству. И ниспосланную ему книгу, священный Коран, охраняет сам Бог. Мудрость и истина этой книги превыше всего. В священном Коране он назван милостью для миров. Это тот великий пророк, от которого исходят лучи милосердия для всего человечества. Люди, следующие тому учению, которое было ниспослано этому великому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, и следующие его сунне, могут стать милосердием для мира. О, если бы любящие насилие, так называемые богословы, которые рядятся в религиозные одежды, знали и понимали это. О, если бы они, одевающие на себя религиозные одежды, знали бы, что такое учение священного Корана, и то, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, пришел в мир для того, чтобы раздать милосердие людям, а не лишать мира мирных людей и не играть невинными жизнями. ना कि अमन पसंद शहरियों के अमन छीनने की तालीम देने के लिए, ना कि मासूमों की जानों से बेरहमाना तौर पर खेलने के लिए. В аяте, который я прочитал в начале проповеди, Всевышний Аллах объясняет, что священный Коран является наставлением для людей всего мира, и в нем приводятся ясные знамения того, что различает истину и ложь. Так что обязанностью верующих в этот месяц, называемый Рамаданом,
который увеличивает духовность и в которой постящийся человек стремится приблизиться к Всевышнему Богу и увеличить уровень своих поклонений, обязанностью верующего является размышлять над этим сверкающим учением и сборником наставлений, различающим между истиной и ложью. В этот месяц постящийся должен помнить о том, что священный Коран является для него наставлением. И он должен не только читать его, но и глубоко размышлять над его повелениями и выполнять их. Всевышний Аллах сказал, что священный Коран является наставлением для богобоязненных. И в аяте, который прочитан в начале проповеди, я сказал, говорит Хазур, что он является наставлением для всего человечества. То есть священный Коран является наставлением и для богобоязненных, и для всех остальных людей. Но уровень наставления бывает разным. Ведь наставление не завершается после того, как человек уверовал. Более того, наставление продолжается. И те люди, которые утверждают, что являются богобоязненными и боятся Аллаха, испытывают страх перед Ним и любовь к Нему, правдивы в своем утверждении, что им необходимо стремиться следовать всем тонкостям этого коранического учения. इस तालीम की तमाम बारीकियों पर अमल करना भी जरूरी है, वरना हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि तुम्हारा ऐसे लोग जो गौर नहीं करते, तकवा पर चलने की कोशिश नहीं करते. Ибо святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, сказал, что для тех людей, которые не размышляют над священным Кораном и не стремятся стать богобоязненными, их пост только называется постом. И их ночное бодрствование является просто бодрствованием, и их пост является простым голоданием и отказом от питья. Пост будет считаться постом только тогда, когда постящийся будет придавать большое значение священному Корану, ниспосланному Всевышним Аллахом, и будет стараться действовать в соответствии с этим учением. Всевышний Аллах говорит в священном Коране, что в дни поста особенно важно очищение души. И когда духовное состояние верующего будет соответствовать вышесказанному, тогда он сможет представить миру это прекрасное учение. И только тогда мы сможем сообщить всему миру, что он идет сейчас по очень страшному пути, пути, ведущему к погибелю, и по пути разрушения жизни этого мира и жизни будущей. И если вы, люди, хотите жизни этого мира и жизни будущей, то придите к нам, и мы укажем вам пути наставления. Священный Коран не просто утверждает, что является наставлением для людей. Он говорит, если вы будете следовать его учению, то вы увидите результаты этого уже в этом мире. मुसलमान के अमल हमारे सामने होने चाहिए, दुनिया के सामने होने चाहिए, जिसको दुनिया देख सके. ये बड़ी बदकिस्मती है कि आज, как я уже сказал, говорит пятый халиф обетованного Мессии Хазрат Мирза Масрур Ахмад, наши дела должны соответствовать делам истинного верующего, чтобы мир мог видеть, кто такой истинный мусульманин и как он поступает. К большому сожалению, сегодня огромным несчастьем являются поступки мусульман нашего времени, которые дали повод противникам ислама выдвигать обвинения против священного Корана. В эти дни одна из церквей США пытается унизить и опозорить учение священного Корана, и это является большой несправедливостью. Более того, у них есть план сжечь священный Коран 11 сентября, и они распространяют информацию об этом через средства массовой информации.
10 обвинений против священного Корана, которые выдвигает эта церковь, являются абсурдными и бессмысленными. И если выдвигать обвинения, то мы тоже можем выдвинуть много обвинений против Библии, но мы не делаем этого, потому что это может привести к смуте в мире и раздорам между людьми. इल्मी बहस हम करते हैं, लेकिन ये हक किसी मुसलमान का नहीं। Например, в Библии можно найти места отхода от единобожия, и можно было бы начать научную дискуссию по этому поводу, но это не может стать поводом для того, чтобы сжигать Писание, и ни один мусульманин не имеет права этого делать. Священный Коран от начала до конца учит единобожию, и мы должны этим заниматься. Это та главная цель, ради достижения которой приходили все пророки. Священный Коран является той священной книгой, которая учит единобожию больше всех других священных книг. И действительно, ни одна истинная религия не может обойтись без единобожия. Нет ни одной религии в мире, в основе которой не было бы единобожия. И в наше время великий борец Всевышнего Аллаха, которого он воздвиг, обетованный Мессия имам Махди, мир ему, представил это учение с таким величием, что те люди, которые сделали человека Богом, объявили: не начинайте религиозных дискуссий с Мирзой Гуламом Ахмадом из Кадиана, мир ему, и его последователями. Сегодняшнее христианство основано на концепции Троицы, но единобожие разрушает основы этой концепции. Обетованный Мессия, мир ему, доказал с помощью Библии, словами самого Иисуса, мир ему, что Иисус, мир ему, не является сыном Бога, и никто не может быть сыном Бога. Та церковь, которая начала кампанию по сожжению священного Корана, самым первым обвинением против священного Корана выдвигает то, что Коран утверждает, что Иисус, мир ему, не является сыном Бога. Священный Коран говорит, что человек может обрести спасение благодаря своим собственным делам, а не благодаря тому, что Иисус, мир ему, претерпел муки распятия. Эти слепые разумом люди не понимают той простой истины, не понимают, что верование самого Иисуса, мир ему, соответствует верованиям именно священного Корана. Но после его смерти его учение было искажено и противопоставлено, и слабого, беспомощного человека противопоставили таким образом Всевышнему Аллаху. Когда человек потерпел поражение, и у него не остается больше никаких доводов, он вступает на путь насилия. Именно на этот путь встала церковь Dove World Outreach Center. В Библии во многих местах Иисус, мир ему, сам говорит о единобожии. Так, например, в Евангелии от Марка, глава 12, стихи 29-30, Иисус, мир ему, говорит: «И первая из всех заповедей: слушай, Израиль, Господь наш есть Господь единый, и возлюби Господа Бога твоего всем сердцем твоей, и всей душою твоей, и всем разумом твоим, и всей крепостью твоей». Вот первая заповедь. Кроме этого, есть еще много мест, где сама Библия отвергает божественность Иисуса, мир ему. Обетованный Мессия, мир ему, в своих дискуссиях с христианскими миссионерами, приводя свидетельства Библии и священного Корана, убедительно отверг все обвинения христианских миссионеров и ответил на все вопросы и доказал преимущество священного Корана. Ахмадийская мусульманская община продолжает это делать и сегодня. Священный Коран дает прекрасное учение о том, что мы должны проповедовать истину и сообщить всему миру, что воистину ясно отличилось ныне наставление от заблуждения. Сура Аль-Бакара, аят 257.
Но для того, чтобы рассказать об этом различии, для того, чтобы люди поверили в это, нет никакой необходимости в принуждении. Тот, кто хочет, пусть верует, а кто не хочет, пусть не верует. Как сказал Всевышний Аллах в Священном Коране: «О пророк, твоя обязанность является только передать людям эту весть, которая ниспослана тебе в виде Священного Корана, а наставлять людей является делом Всевышнего Аллаха». И представители этой американской церкви хотят сжечь это прекрасное учение Бога. И здесь возникает вопрос: кто же учит насилию и вносит смуту в общество? Это церковь или мусульмане? Эта церковь не следует даже своему учению, то есть учению Библии, в которой говорится, что если тебя ударили по одной щеке, то подставь другую щеку. Сама Библия не учит смуте и разжиганию религиозной ненависти в обществе. Другие церкви очень активно выступают против планам этой церкви. Они говорят, что не будут участвовать в этом. Такой и должна была быть реакция на все эти безумные планы у всякого разумного и миролюбивого человека. Ахмадийская мусульманская община через средства массовой информации и другими путями пытается удержать эту церковь от этого порицаемого поступка. Слово «дов», голубка, которое используется в названии этой церкви, в христианстве является символом Святого Духа. Говорится, что Святой Дух снизошел на Иисуса, мир ему в виде голубя. Но каждому разумному человеку понятно, что планы этой церкви, которая называется Dove World Outreach Center, далеко не мирные и не голубиные. Поэтому, говорит Хазур, я сказал Ахмадийской мусульманской общине Соединенных Штатов, чтобы они начали кампанию против планов этой церкви, ибо эти планы ведут к мятежу и смуте в мире, и вместо любви между людьми появятся стены ненависти и злобы. Эта церковь даже не обращает внимания на то, что говорится в Священном Коране о высоком положении Иисуса, мир ему, и его матери Марии. Священный Коран уважает всех пророков Бога, мир им всем. А действия этой церкви, как я уже сказал, говорит Хазур, возводят между людьми стены ненависти. И те мусульмане, которые не приняли имама времени, делают, что хотят, и их неправильные действия используются противниками ислама. В ответ на действия этой церкви, подобные мусульмане тоже могут отреагировать на это неверными действиями. Миру сейчас необходим мир, любовь и братство между людьми, чтобы не было войны. И все люди должны стремиться обрести любовь Аллаха, чтобы спасти мир от гибели. Для этого правильным образом должны поступать и христиане, и мусульмане. В свою очередь, должны отвечать правильно. Они должны вести между собой мирные дискуссии посредством доводов и знаний, уважая религиозные чувства друг друга. И если мусульмане претендуют на то, что они действительно любят святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, и священный Коран, то, вникая в повеление священного Корана, они должны искать наставника, который, согласно предсказанию святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, уже пришел в мир. В этот священный месяц Рамадан, о котором Всевышний Аллах сказал, что он в этот месяц ниспослан священный Коран, наставление для всего человечества, мусульмане должны определить для себя те пути наставления, который определил священный Коран, на том уровне наставления, который определила священный Коран. हदायत के मयार वो बनाएं जो कुरान करीम में बनाए हैं। हदायत देने वाले को पाने के लिए भी человек, который хочет получить наставление, должен искренне молиться.
Всевышний Аллах научил нас молитве наставления на прямой путь. Ихди нас сиратал мустаким, веди нас путем прямым. И если они искренне будут молиться, то Аллах обязательно наставит их. Если Всевышний Аллах посредством этой молитвы наставляет даже неверующих, то мусульман он обязательно наставит. А если бы наши братья-мусульмане, которые услышат эти мои слова, стремились последовать этому, в этом случае они могли бы исправить и улучшить свою жизнь в этом мире и свою будущую жизнь. Обетованный Мессия, мир ему, говорит: помните, что Священный Коран является источником подлинного благословения и источником спасения. И если люди не получают благословения и спасения, то это собственная вина этих людей, которые не следуют Корану. Одна группа из них не верит в то, что Аллах является словами Аллаха. Очень они далеки от этого. А те люди, которые верят в то, что Коран является словом Аллаха, и в то, что он является рецептом исцеления и спасения, не следуют к самому Корану, и при этом вызывают большое удивление и печаль. Среди них есть такие люди, которые за всю свою жизнь ни разу не прочитали Коран. И эти беспечные, беззаботные люди подобны тому, кто знает, что есть источник чистой, сладкой и холодной воды, и что вода этого источника дает исцеление от многих болезней. Они точно знают об этом, но несмотря на свое знание и свою жажду и свои болезни, они не идут к этому источнику. О, как несчастны и невежественны эти люди! Они должны припасть губами к этому источнику и утолить свою жажду, и насладиться той водой, которая дает исцеление от всех болезней. Но несмотря на свое знание об этом источнике, люди удалились от него, словно ничего не знают и находятся далеко от этого источника до тех пор, пока к ним не приходит смерть. Состояние подобных людей очень показательно и поучительно. Мусульмане нашего времени находятся в положении этих людей. Они знают, что ключом всех успехов и прогресса является Священный Коран, по отношению к которому мы имеем большой долг. Но это их нисколько не беспокоит. Они объявляют лжецом и дажжалом того человека, который проявляет к ним сочувствие и доброжелательность, обетованному Мессии и Махди, который призывает их к этому, следованию священному Корану в соответствии с повелением Всевышнего Бога. Худшего состояния, чем состояние этих людей, быть не может. В наше время мусульмане находятся в таком же состоянии. Они не читают священного Корана и тем более не размышляют над ним. Они последовали заблуждением богословов, которые утверждают, что выражение «Хатам ан-Набиин», печать пророков, означает, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, является последним по времени пророком, и Мирза Гулам Ахмад претендовал именно на этом пророчество. О, если бы они поразмышляли и спросили у нас о его истинном притязании! О, если бы они постарались понять истину! У мусульманских богословов нет никаких доказательств для этих обвинений. Поэтому они запрещают нам говорить об этом и говорят мусульманам, что слушать мусульман Ахмади является неверием. Они даже утверждают, что слова «Ассаляму алейкум» от мусульман Ахмади является неверием. Христиане церкви Dove World Outreach Center проявляют такой же радикализм по отношению к исламу, какой мусульмане не Ахмади проявляют по отношению к мусульманам Ахмади. Среди нынешних мусульман есть большие группы, склонные к радикализму. И поэтому среди христиан тоже появились радикалы. Таково состояние этих людей. Мусульмане не Ахмади настолько не уверены в себе, что даже сомневаются в том, могут ли они опровергнуть мусульман Ахмади, если они не правы. Неужели они настолько боятся и считают свою веру такой слабой, что после разговора с мусульманами Ахмади они сразу перестанут быть мусульманами? Простые мусульмане, которые следуют этим словам и доводам богословов,
портят свою жизнь в этом мире и свою будущую жизнь. Мы же, мусульмане Ахмади, должны выполнить свою обязанность и стать примером следования по пути наставления, о котором говорит Священный Коран. Мы должны использовать этот месяц Рамадан, который Всевышний Аллах еще раз даровал нам для того, чтобы улучшить наше духовное состояние, следовать повелениям Священного Корана и размышлять над ним. बस ये रमज़ान का महीना जो अल्लाह ताला ने हमें फिर मुयस्सर फरमाया है। Мы должны приложить для этого все свои усилия, и мы получим пользу от того, что будем регулярно читать Священный Коран и размышлять над его повелениями, будучи готовыми следовать этим повелениям и всегда стремиться к этому. Всевышний Аллах в Священном Коране дал нам повеление совершать добрые дела, и Он также повелел остерегаться совершения некоторых дел. Следуя этим повелениям, мы обретаем пути наставления, и если мы будем идти по этим путям, то мы придем к своей цели. А что может быть конечной целью истинного верующего, кроме того, чтобы угодить Всевышнему Аллаху? Самым первым этапом для следования по пути наставления Всевышний Аллах сделал для нас веру в сокровенное. Вера в сокровенное не является чем-то очень простым. Вера в сокровенное является способом увеличения веры. Это увеличение в вере ведет к тем путям наставления, идя по которым можно встретиться с Богом. Идя по этим путям, человек может понять учение Всевышнего Бога, и эти пути укрепляют связь человека со Всевышним Богом. Обетованный Мессия, мир ему, разъясняя это, говорит: пока человек находится на первом этапе веры в положении муттаки, то есть богобоязненного, для него недостижимо, и он не достигает возможности видеть Всевышнего Бога, разговаривать с ним и получать откровения. Поэтому ему необходима вера в сокровенное. И этот этап, первый этап веры, является этапом формальной веры. Но увидев сильные проявления знамения Аллаха, человек начинает верить в его существование. Но на этом этапе его вера еще колеблется между сомнением и убеждением. Богобоязненные люди признают бытие Всевышнего Аллаха и веруют в Него. И Всевышний Аллах говорит о них в Священном Коране, как о тех, которые веруют в сокровенное. Не считайте же, что это низкий уровень веры. Вера богобоязненного человека в сокровенное, как первый этап веры в глазах Всевышнего Аллаха, имеет очень большое значение. Посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, в одном из хадисов повествований спрашивают у своих подвижников: чья вера превыше всех? Они отвечают: ваша вера, о посланник Аллаха. Он же сказал: это не так, потому что я каждый день встречаюсь с Джибриилом и постоянно вижу много знамений Всевышнего Аллаха. Подвижники сказали: тогда наша вера. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: это не ваша вера, потому что вы тоже видите знамения Аллаха. И в конце концов, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: превыше всех вера тех людей, которые придут после меня через сотни лет. Она будет удивительной, потому что они не видели тех знамений, которые вы видели, но тем не менее они будут веровать во Всевышнего Аллаха. То есть, если богобоязненный человек умирает на начальном этапе своей веры, то есть верит в сокровенное, то он включается в число тех людей, чья вера является удивительной. И хотя он еще не вкусил ничего из того, что получает человек, видевший знамения, тем не менее он проявляет такую силу, что не только верит в Всевышнего Аллаха, но и доказывает свою веру своими делами.
В то же время у него возникает всякого рода сомнения и подозрения, которые вносят разброд в его мысли. Но несмотря на это, эти люди не прекращают совершать молитвы и не утомляются от этого и не сдаются. Некоторые люди бывают такими, что они несколько дней читают молитву, но затем у них в сердце появляется подозрение и разброд в мыслях, и они прекращают читать молитвы и сдаются. Но богобоязненный человек не ослабевает и не сдается, и снова поднимает уровень своего богослужения. Для богобоязненного человека бывает два периода времени: период испытаний и период очищения. Период испытаний бывает для того, чтобы вы осознали свое духовное положение и свои способности, и чтобы стало ясно для вас, кто из вас является тем, кто верует во Всевышнего Аллаха верой правдивых. Иногда у богобоязненного человека возникают сомнения, которые беспокоят его сердце. Иногда у него появляются возражения и подозрения относительно сущности Всевышнего Бога. Но правдивый верующий не должен волноваться в этот момент и останавливаться. Напротив, он должен двигаться все дальше и дальше к своей цели угождения Всевышнему Аллаху. Дело сатаны проклятого заключается в том, что он не бывает доволен до тех пор, пока человек не перестанет верить в бытие Всевышнего Бога и в посланничество святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. Сатана продолжает нашептывать в сердца людей, и сотни тысяч и даже миллионы людей, будучи подверженными такого рода нашептываниям, погибают. И они говорят, сейчас это можно сделать, а потом посмотрим, что будет. Сатана делает человека очень смелым, хотя человек не знает даже того, сможет ли он сделать следующий вздох. Но сатана внушает ему большие ложные надежды и чаяния. Это бывает первым наставлением сатаны. Но если богобоязненный человек обладает храбростью, то ему дается дополнительная смелость противостоять сатане. Всевышний Аллах сказал о них, что они выстаивающие молитву. То есть они находятся в таком уровне веры, что не сдаются, не утомляются от выстаивания молитвы. Им не надоедает это, хотя они еще не познали вкуса молитвы. И несмотря на отсутствие вкуса к молитве, не получая от этого никакого удовольствия, они продолжают молиться до тех пор, пока от них не удаляются всякие нашептывания сатаны и тому подобные сомнения. В конце концов, сатана потерпит поражение, а верующий преуспеет. То есть это время не бывает для человека богобоязненного временем проявления лености. Более того, он должен стойко стоять на поле битвы с сатаной, и он должен проявить мужество и не попасть под влияние всяческих нашептываний сатаны проклятого. В эти дни, когда каждый верующий должен больше внимания уделять своим молитвам, мечети переполнены, надо приложить все силы для такой борьбы с сатаной отверженным. Если мы будем просить у Всевышнего Аллаха помощи от сатаны, и наши стопы будут двигаться к установлению прочной связи со Всевышним Аллахом, когда мы получим указания к путям наставления, о которых Всевышний Аллах поведал в священном Коране, и мы увидим те пути наставления, которые содержат в себе ясное знамение. Надо помнить также о том, что вера сокровенная требует от нас, чтобы мы твердо верили во все те пророчества, о которых Всевышний Аллах рассказал во священном Коране. И тогда мы будем уделять особое внимание молитвам и будем проявлять и доказывать свою веру в сокровенное своими поступками, в соответствии с приведенными выше высказываниями обетованного Мессии мир ему, то есть выстаивая молитвы и молясь о спасении от нападок сатаны. И в то же время мы будем молиться о том, чтобы Всевышний Аллах укрепил нашу веру в сокровенное посредством своих знамений. Вера во Всевышнего Аллаха требует от верующих молиться о том,
чтобы в наше время тоже были посланы пророки, подобно тому, как они были посланы в прежние времена для исправления и наставления людей. И потому что существующее положение таково, что послание Бога необходимо для его исправления. И Священный Коран предсказал это положение следующими словами. И воздвигнет он посланников других из них, которые еще не присоединились к ним. Сура Аль-Джума, аят 4. Здесь не должно возникнуть никакого недопонимания относительно слов святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает, и когда он говорит, что вера тех людей, которые не увидят знамений, но тем не менее уверуют, будут достойны хвалы, потому что в его словах держится указание на то время, которое в его пророчестве названо темным временем. आगे बढ़ाने के लिए मुसलमानों की तरबियत के लिए तो बड़ा वसी निज़ाम नहीं था हाँ छोटी-छोटी जगहों पर. Это было то время, когда в учителе не существовала практически система духовного воспитания, и они не получали наставления в большом масштабе, хотя приходили муджаддины, реформаторы, которые делали это на большой территории и в ограниченном объеме. Кроме этого, есть также и такие люди, до которых еще не дошла весть посланника, обетованного Мессии Махди, мир ему. Если вера этих людей, несмотря ни на что, сохранилась, то и они являются теми людьми, которые сохранили веру в сокровенное. И когда они увидят знамение, посланного Всевышним Аллахом, то есть обетованного Мессии Махди, мир ему, узнают и принимают его. Более того, обетованный Мессия, мир ему, пишет, что во время святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, большинство людей не просили у него никаких знаков и уверовали в него, только увидев его, и убедились в том, что то, что он говорит, является правдой. И затем, после прихода Мессии Махди, мир ему, началось время проявления знамений. Было пророчество о том, что начнется период проявления знамений. И по милости Аллаха Ахмадийская мусульманская община видит проявление этих знамений. Благодаря своей вере в сокровенное, мусульмане Ахмади убеждены в том, что предсказания и обещания Бога, которые еще не исполнились, исполнятся, если Аллаху это будет угодно, инша Аллах. Мы будем отражать нападки и насоптывание сатаны посредством красоты и постоянства наших молитв. И никогда нашептывания сатаны не смогут ослабить наших стоп, хотя товарищи сатаны в наше время прилагают все свои усилия, чтобы ослабить нашу веру. Сейчас мы находимся в таком положении, что мы видим проявление знамений. И если наступит период испытаний, то мы знаем, что это произойдет в соответствии с теми предсказаниями, о которых говорит Священный Коран. Всевышний Аллах в Священном Коране говорит, что Божьи общины подвергаются испытаниям. Но имам эпохи уже подготовил нас к этому. Как я уже сказал, нам надо стараться обрести благословение месяца Рамадан посредством своих молитв. Мы должны стремиться приблизиться к Всевышнему Аллаху посредством своих молитв и молиться об укреплении своей веры. Нам также надо молиться об исполнении обещаний Всевышнего Аллаха, которые Он дал нам. Если в этот месяц, который является месяцем принятия молитв, мы будем молиться о том, чтобы Всевышний Аллах установил власть Священного Корана и его величие по всему миру, то Всевышний Аллах обязательно с большой силой снова начнет являть свои знамения. Учение Священного Корана во всем своем величии явит нам проявление утверждения истины и исчезновения лжи. И тогда люди начнут слышать зов посланника Бога, имама эпохи, искреннего и горячо любящего святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Этот посланник Бога в полном соответствии со Священным Кораном призывает людей к наставлению и истине. Если сегодня в наше время есть тот, кто защищает Священный Коран, то это обетованный Мессия и имам Махди, мир ему. Если в наше время есть какая-то община, которая делает это, защищает Священный Коран, то это Ахмадийская мусульманская община. Мы должны быть готовы к этому больше, чем когда-либо раньше. И для этого нам надо молиться с еще большим усердием, иначе мы не сможем выполнять свои обязанности должным образом.
Каждый мусульманин Ахмади должен приложить все свои усилия в соответствии со своими способностями, чтобы он стал отражением учения священного Корана. जिसके लिए हमें पहले से बढ़कर कमर बस्ता होने की जरूरत है, जिसके लिए हमें अपनी दुआओं में शिद्दत पैदा करने की जरूरत है, वरना हम अपने फराइज से कोताही कर रहे होंगे या कोताही करने वाले बंदे। Обетованный Мессия, мир ему, говорит: в священном Коране содержится обещание Всевышнего Аллаха о том, что в период смуты, раздора и страха он будет защищать ислам. И он говорит об этом так: воистину, это мы ниспослали напоминание, и воистину, мы хранители его. Сура Аль-Хиджр, аят 10. И Всевышний Аллах сохранил свою книгу 4 способами. Во-первых, Он сохранил слова священного Корана и их порядок посредством хафизов, то есть людей, знавших наизусть весь священный Коран. В каждом веке Он создал сотни тысяч таких людей, которые знали Коран наизусть и сохранили в своей памяти и в своих сердцах эту пречистую книгу. Они обладают таким знанием этой книги, что если кто-то спросит у них одно слово, то они могут прочитать ему священный Коран до и после этого слова. Таким образом, порядок слов в священном Коране был сбережен и сохранился. Во-вторых, Всевышний Аллах сохранил священный Коран посредством великих имамов и богословов, которым было даровано глубокое понимание священного Корана в каждом веке, которые сохранили смысл слов священного Корана, делая толкование слов Корана с помощью хадисов святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. Таким образом, они сохранили смысл священного Корана. В-третьих, посредством мутакалимов, которые защитили священный Коран от попыток унизить его неумными философами, разъясняя священный Коран с точки зрения человеческого разума. В-четвертых, Всевышний Аллах сохранил священный Коран посредством тех людей, которые были наделены высокой духовностью и которые во все времена защищали Коран от нападок тех людей, которые отрицают чудеса и глубину священного Корана. Это предсказание о защите священного Корана самим Всевышним Аллахом исполнялось тем или иным способом во все времена. Соответственно тому аспекту, в котором действовали противники священного Корана, Всевышний Аллах, защищая честь священного Корана, воздвигал человека, который соответственным образом защищал его. Но в это время, в которое мы живем, противники нападают на священный Коран со всех 4 сторон. И ислам не видел таких страшных дней, таких сильных бурь со времени появления Корана. Эти злосчастные, слепые разумом противники ислама исказили смысл слов священного Корана и издали неверные его переводы и толкования. Многие христиане и натуралисты, некоторые неумные мусульмане, намереваясь исказить смысл слов Корана, говорили о том, что Коран противоречит человеческому разуму и явлениям природы. Они говорили, что утверждение священного Корана противоречит доводам разума. Более того, они утверждают, что Коран учит насилию, принуждению, несправедливости и неумеренности. Они говорили, что многое в Коране противоречит законам природы. Многие священники и индуисты, арии, категорически отвергали все чудеса священного Корана, святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, знамения и предсказания священного Корана. Они представили священный Коран, который является пречистыми словами самого Аллаха, ислам и святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним в искаженном виде, чтобы каждый ищущий истину возненавидел ислам. Поэтому наше время, которое является таким временем, когда поток смуты противников ислама изливается на него с 4 сторон, требует от нас, чтобы мы защищали ислам тоже с 4 сторон. Это время является началом 14 века ислама по хиджре, и в соответствии со своим обещанием, воистину, это мы ниспослали напоминание, и воистину мы хранители его. Сура Аль-Хиджр, аят 10. Для исправления этой смуты Всевышний Аллах ниспослал обновителя религии.
Но поскольку для каждого обновителя религии у Всевышнего Бога есть свое собственное имя, то подобно тому, как автор любой книги называет ее соответственно ее содержанием, также и Всевышний Аллах назвал обновителя религии в соответствии с порученным ему служением Мессии, мир ему. Потому что Богом было предопределено, что в последнее время смута креста будет прекращена Мессией, мир ему. Поэтому человек, которому было предназначено это сделать, обязательно должен был быть назван обетованным Мессией, мир ему. И служение, которое было поручено ему, заключается в том, чтобы, так сказать, сломать крест, то есть доказать на основании Библии и Корана ошибочность верований современных христиан в смерть Иисуса, мир ему, на кресте. Теперь подумайте, является ли наше время именно этим временем? Поразмышляйте над этим, подумайте над этим, и Всевышний Аллах обязательно поможет вам. Как я уже сказал, говорит пятый халиф обетованного Мессии Хазрат Мирза Масрур Ахмад, обвинения, выдвигаемые церковью Dove World Outreach Center против священного Корана, не являются какими-то новыми обвинениями. Эти обвинения похожи на те обвинения против ислама, которые выдвигались его противниками, о которых обетованный Мессии Махди, мир ему, рассказал уже более 100 лет назад. अफसोस कि मसीह मौद अलैहिस्सलाम के इस Как я уже сказал, говорит Хазур, никто не смог опровергнуть доводов и аргументов обетованного Мессии, мир ему. Очень жаль, что большинство мусульман, которые видели те великие дела по защите ислама, которые сделал обетованный Мессия, мир ему, и которые должны были объединиться вокруг него в соответствии с приказанием святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, который сказал, что заставшие Мессию и Махди должны передать ему его салям, вместо этого стали противодействовать ему. Это тоже является отрицанием веры в сокровенное. И это противодействие из-за радикально настроенных людей, несправедливых представителей власти, все увеличивается. Пусть же Всевышний Аллах дарует разум мусульманам, чтобы они стали помощником этого искренне горячо любящего святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, и горячо любящего священный Коран посланника, который охраняет священный Коран. Пусть Всевышний Аллах нам тоже даст возможность и способность, чтобы мы стали большими помощниками этого борца Аллаха и стали теми, посредством кого благовестие священного Корана распространится по всему миру. Сегодня пришло еще 2 печальные вести о злодеяниях этих бесчестных людей. На этой неделе в провинции Синд произошли 2 мученических смерти мусульман Ахмади в городах Карачи и Сангар. Эти люди слепы и не видят, каким является предопределение Всевышнего Аллаха в результате злодеяний. Они сами признают и пишут об этом в газетах, что катастрофическое наводнение в провинции Синд Пакистана является результатом их ошибок, но неправильно определяют то, что является их ошибками. Мне, говорит пятый халиф обетованного Мессии Хазрат Мирза Масрур Ахмад, кто-то сказал, что некоторые злонамеренные богословы в своих проповедях говорят, что они недостаточно много сделали для уничтожения кадианитов, и поэтому, где Аллах наказывает их, то есть подвергает катастрофическому наводнению. Инна лилляхи, ва инна иляйхи раджиун. Воистину Аллаху мы принадлежим, и воистину к Нему мы возвращающиеся. Мусульмане Ахмади, иншаллах, пройдут через все эти испытания. Но вы, злонамеренные богословы, которые учите злу, прикрываясь именем Аллаха и святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, которые издеваются над учением священного Корана, вы обязательно будете подвергнуты наказанию Всевышнего Аллаха. Некоторые люди, говорит Хазур, пишут мне, что мои слова, обращенные к этим так называемым богословам, подливают масло в огонь, и поэтому мне не надо этого говорить. Это неправильно, это пишут наивные люди. И я хочу сказать им, что эти так называемые богословы не будут изменять своим планам, независимо от того, буду я что-то говорить о них или нет. У них очень страшные планы против мусульман Ахмади в Пакистане. Они также многое делают против мусульман Ахмади в других странах, где это им позволяется делать. И то, что я говорю для того, чтобы человек, обладающий чистой душой, был предупрежден, и чтобы народ тоже был предупрежден.
Нашим делом является с терпением и стойкостью и с молитвой двигаться к своей цели, и иншаллах, если Аллаху будет угодно, мы продолжим это делать. В дни Рамадана мусульмане Ахмади должны припасть к порогу Всевышнего Аллаха и целиком отдаться Аллаху. Пусть Аллах вернет всякое зло наших врагов обратно им самим, и пусть Аллах охранит своим охранением всех мусульман Ахмади. Пусть Он сделает так, чтобы мы стали наследниками вознаграждения Аллаха. Имя первого из двух мучеников, о которых я сказал, говорит Хазур, это доктор Наджимуль Хасан Сахиб из Карачи. Он был расстрелян неизвестными около половины 12-го ночи, когда вышел из своей клиники, которая находится в Уранги-таун, и сел в свою машину. Его отвезли в ближайшую больницу, но не смогли спасти, и из-за множества ранений он стал шахидом. Инна лилляхи ва инна илайхи раджиун. В его грудь попало 13 пуль. Доктор Наджимуль Хасан Сахиб, мученик, был родом из рода Багальпур, провинции Бахар. И в период обетованного Мессии, мир ему, один из его предков, Махмуд Алим Сахиб, приехал в Кадиан и дал обет верности обетованному Мессии, мир ему. И таким образом, посредством него, Багальпур пришел Ахмадият. Дедушка уважаемого доктора Наджимуль Хасан Сахиб, Магдумуль Хасан Сахиб и его брат, уважаемый Мауви Абдуль Маджид Сахиб Багальпури, дали обет верности в период второго халифа обетованного Мессии. В 1956 году его семья переехала из Багальпура в Дакку. В 1971 году, когда Бангладеш стал независимым государством, родители мученика доктора Наджимуль Хасан Сахиба переселились в Индию, а потом в Непал. В 1975 году они приехали в Карачи. Доктор Наджимуль Хасан Сахиб родился в 1971 году в Дакке. Он был вторым ребенком из 7 братьев и сестер. С начальной школы и до получения диплома доктора-педиатра он обучался в Карачи. Он получил степень бакалавра медицины и хирургии и диплом в медицинском колледже Сидда и работал в университете Карачи в должности ассистента профессора педиатрии. По благословению Аллаха он был муфти. В тот вечер, когда он стал мучеником, он, как обычно, вышел из своей клиники, и его расстреляли, когда он заводил свою машину. Рядом с клиникой располагалась аптека его брата. Когда он вышел из своей аптеки, он увидел, что уважаемый доктор Наджимуль Хасан Сахиб лежит весь в крови. Он стал мучеником-шахидом в возрасте 39,5 лет. Он был отважным человеком. Его отец много раз говорил ему, что ему надо поменять место работы. Но он говорил, что вырос в этом районе, получил здесь образование, и поэтому хочет работать именно в этом районе, чтобы принести людям пользу. Он оказывал бесплатную медицинскую помощь людям во временных палаточных лагерях, организуемых молодежной организацией Ахмадийской мусульмане общины в деревнях и селах. Но злонамеренные люди, не выполняя свой долг благодарности, убивают именно тех людей, которые приносят наибольшую пользу обществу. Он никогда не скрывал, что является мусульманином Ахмади. Он регулярно совершал все молитвы и читал намаз очень внимательно, в рыданиях. Он регулярно делал пожертвования. У него осталась жена, 5-летняя дочь Шафия, и 2-летний сын Мухаммад Хасад Умар, и маленькая дочь Малиха Хасан, которой 2,5 месяца. По благословению Аллаха все дети в схеме Вак-финал. नाफिल नाश लोग होते हैं उनको भी जालमाना तरीके को खत्म करने से नहीं चूकते। आपने कभी कहीं अपनी अहमियत को नहीं छुपाया। Имя второго мученика, уважаемый Хабибур Рахман Сахиб. Предки его были родом из Гуджрата. Первым в их семье Ахмадият принял брат его дедушки, уважаемый Хазрат доктор Рахмат Али Сахиб. И затем его дедушка по имени Хазрат Пир Баракат Али Сахиб дал обет верности обетованному Мессии. Затем, в 1901 году, его братья Пир Истихар Али Сахиб и Хафиз Али Рошен Сахиб также вошли в лоно ахмадийского ислама. चंदों में बड़े बाकायदा और बड़े बड़े हिस्सा लेने वाले थे। उस्मान खान में अहलिया हैं और बेटी शाफिया हसन उम्र 5 साल और बेटा महमूद हसन उम्र 2 साल।
और एक बेटी मलिया हसन अढ़ाई माह। В 1912 году предки этого мученика-шахида купили землю в провинции Синд и переехали туда. Хабибур-Рахман Сахиб родился в 1950 году в городе Сангар. Начальное образование он получил в Разбе. Учился вместе со мной, сказал пятый халиф обетованного Мессии Хазрат Мирза Масрур Ахмад. Был очень веселым и жизнерадостным человеком. В разговорах он всегда использовал хорошие и чистые слова. В день своего мученичества, в 10:30 утра, когда Хабибур-Рахман Сахиб направлялся на машине к своей земле, два человека на мотоцикле, закрывшие свое лицо, на повороте расстреляли его машину, и одна из пуль попала ему в висок. Ему было 66 лет. В 1990 году он переехал в США вместе со своими детьми. До этого он работал главой молодежной организации общины округа Сангар, а раньше был финансовым секретарем общины. Он был одним из первых работников сайта alislam.org и очень много работал на этом сайте. Собрал целую команду для этого сайта. В 2006 году, когда мучеником стал его брат доктор Муджибур-Рахман Сахиб, он приехал из США в Сангар для служения своему пожилому отцу. Когда он приехал в Сангар, ему предложили жениться на вдове его брата, и поскольку его первая жена к тому времени умерла, он женился на ней. एक मोटर पर जब कार की रफ्तार आहिस्ता हुई, दो मालूम नकाबपोश एक मोड़ पर जब कार की रफ्तार आहिस्ता हुई तो दो नामालूम नकाबपोश मोटरसाइकिल सवारों ने मौका पर पाकर आप फायरिंग कर दी, जिससे गोली आपकी कनपट्टी पर लगी और मौके पर जाम शहादत मशरूम आ गया। जैसा कि बताया 1950 की पैदाइश थी, 60 साल आपकी उम्र थी। 1990 में बच्चों समेत अमेरिका शिफ्ट हो गए थे और अमेरिका जाने से पहले आप कायद मजलिस खुलाम अहमदिया सांगड़, कायद जिला सांगड़ के तौर पर भी खिदमत की तौफीक पाते रहे। जमाती तौर पर सेक्रेटरी माल के तौर पर भी खिदमत की तौफीक मिली। अमेरिका में आपको alislam.org जो वेबसाइट है जमात की, इसमें बड़ी नुमाया खिदमत की तौफीक मिली है और इब्तदाई कारकुनान में से थे और बड़े अच्छे वर्कर थे। Хазур продолжает, что этот мученик-шахид регулярно совершал все молитвы, делал пожертвования и всегда поддерживал тесные связи с общиной. Он был очень искренним человеком и всегда помогал бедным людям. Его отец, уважаемый пир Фазлур-Рахман Сахиб, еще жив. Ему 91 год. У мученика осталось 4 сестры и брата. Как я уже сказал, говорит Хазур, его первая жена умерла, родив ему 3 детей. Сына Анисур-Рахмана, ему 32 года, дочь Айшу Сахибу, 28 лет, и дочь Хамиру Сахибу, ей 23 года, все они живут в США. У второй жены тоже 3 детей от него. Эзазур-Рахман 13 лет, Муазур-Рахман 11 лет и Машаль Умар 7 лет. Пусть же Всевышний Аллах дарует терпение и мужество всем его родственникам. चार बहनें और 2 भाई हैं और पहली बीवी तो मैंने बताया फौत हो गई थी। औलाद में से अनीसुरमान है, 32 साल की उम्र है, हुमैरा साहिबा 30 साल, Айша साहिबा 28 साल। Теперь я хочу рассказать еще об одном искреннем человеке по имени Муса Рустами Сахиб, говорит Хазур. Его джиназу, заупокойную молитву, мы читали вместе заупокойную молитву по Мустафе Сабир Сахибе. Муса Рустами умер 5 августа 2010 года. Инна лилляхи ва инна иляхи раджиун. В своем выступлении на Джалсе в Косове он рассказал, что его брат приехал в Великобританию в 1985 году и там встретился с 4-м халифом обетованного Мессии. Когда он вернулся домой в Косово, он рассказал о своей встрече с Хазуром, и этот рассказ произвел на Мусу Рустами Сахиба очень большое впечатление. Он также заметил, что в его брате произошли большие духовные изменения. Поэтому Муса Рустами Сахиб дал обет верности и вошел в лоно Ахмадийской мусульманской общины. Муса Рустами Сахиб после выхода в отставку с воинской службы приехал в Швейцарию и прожил там 3 года. Он говорил, что был очень рад своей встрече с мусульманами Ахмади в Швейцарии.
Затем он недолгое время жил в Голландии, и там решил посвятить всю свою жизнь служению общины. उन्होंने खुद बताया कि वहाँ के एमपीओं से मिलकर उन्हें बहुत खुशी हुई। बाद में आप कुछ ऐसा हॉलैंड रहे, हॉलैंड В Голландии он встретился с четвертым халифом обетованного Мессии, да будет милостив к нему Аллах, и сказал ему, что хочет посвятить свою жизнь служению общины. Хазур сказал ему, что ему надо ехать в Албанию, но по некоторым причинам он не смог туда поехать. В 2000 году амир Ахмадийской общины Германии приехал в Голландию и попросил найти человека, который может поехать работать в Косово. Муса Рустами Сахиб, по-моему, туда никто не хочет ехать, но я готов поехать. И в мае 2000 года по разрешению Хазура он поехал в Косово. Там он жил в доме своего брата в городе Джулан. Там же жила его сестра со своей семьей, и она тоже дала обет верности. Первую пятничную молитву они читали в ее доме. Затем он переехал в город Приштину. В течение 10 лет он был главой Ахмадийской мусульманской общины Косово. Он всегда стремился сделать как можно больше для развития общины Косово. Его страстью был призыв людей к Ахмадияту. Он не пускал для этого ни одной возможности. Он с большой любовью и желанием работал в общине и очень аккуратно расходовал деньги общины. Он сам отвечал за финансирование первого центра Ахмадийской мусульманской общины в Косово. И многие работы по строительству этого центра были выполнены добровольцами. Однажды он узнал, что его денежные пособия немного превышают обычные денежные пособия миссионера, и поэтому он сам уменьшил его. У него не было своей машины, поэтому он передвигался на велосипеде. Он проявлял особое беспокойство о воспитании новообращенных членов общины и направлении их на правильный путь. Относился к ним как к членам своей семьи. По благословению Аллаха, благодаря его воспитанию, в Косово есть муфти. Члены общины Косово хорошо образованы. Он был очень веселым и добрым человеком, регулярно читал все молитвы в рыданиях. Он был очень предан Ахмадийскому халифату, и эта любовь можно было прочитать в его глазах. По благословению Аллаха он ежегодно встречался со мной на Джальсе в Германии. В прошлом году, когда мы разговаривали с ним о богословах Косово, он сказал, что они говорят, что мусульмане Ахмади не совершают хадж, но каждый год приезжает вместо этого на Джиссу, поэтому люди не слушают нас. Я сказал ему, говорит пятый халиф сейчас, пятый халиф обетованного Мессии Хазрат Низам Ас-Рахмат, чтобы он поехал в хадж. И в 2009 году он совершил хадж. Когда он после этого встретился со мной и спросил, теперь это препятствие против проповеди преодолено? Он сказал, что очень рад, что Всевышний Аллах дал ему возможность совершить хадж. И он назвал себя хаджи. Он еще не был старым человеком, но умер от какой-то внезапной и скоротечной болезни. Пусть Аллах будет милосерден к нему и возвысит его степенями в раю. Пусть Аллах даст терпение его родственникам и сделает так, чтобы они остались хорошими членами Ахмадийской общины. И пусть Аллах дарует нам в Косове таких людей, как он, и лучше его. И пусть Всевышний Аллах дарует нам таких искренних и преданных людей, которые бескорыстно работают в общине. जो इखलास और वफा में बड़े हुए बेनफ्स होकर जमात खिदमत करने वाले हों। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله
عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.